Что, лев, замерз? Здесь тебе не Африка. Дрожи, пока не вспотеешь. Многие из вас слышали эту смешную пословицу, хотя не такая уж она и смешная. Многие из вас сталкивались с интересным эффектом. Если мы погружаемся в холодную воду, то наши зубы начинают непроизвольно дрожать. Почему же так происходит? Этот эффект называется реактивный зуб. Наша нижняя челюсть начинает непроизвольно дрожать, чтобы согреть, повысить температуру нашего мозга. Любите науку? Это интересно. Понял, Лев? Ух ты! Наука!